Итак, сегодня мы будем проводить реакции с оксидом хрома-3. И в этот раз у нас оксид хрома будет служить в качестве катализатора. Получать наш оксид хрома мы будем разложением бихромата аммония. Что мы делаем дальше? Ставим нашу уже такую многострадальную плошку и насыпаем туда немного, хотя, что мелочиться, давайте высыпем все. Как говорится, много бихромата аммония не бывает. Так, теперь поджигаем его нашей горелочкой и наблюдаем красивое разложение. Так, ну вот реакция завершилась, и вот наш готовый оксид хрома-3. И нашей первой реакцией будет каталитическое окисление аммиака оксидом хрома-3. Аммиак мы будем получать вот в такой вот системе, и для его получения нам понадобится смесь аммиачной селитры и гидроксида натрия в пропорции 1 к 1. Так, засыпаем наши реактивы. Так как аммиак легче воздуха, то его лучше набирать снизу. Набирать мы будем в такую банку. И чтобы начать реакцию, добавим к нашей смеси немного воды. Так, реакция началась, и в банку теперь поступает аммиак. После того, как наша банка наполнилась аммиаком, нам необходимо раскалить оксид хрома-3. Сжигаем горелочку, набираем в ложку немножко оксида хрома и раскаляем его. Теперь добавляем раскаленный оксид хрома в нашу банку. Так что же произошло? Аммиак в банке прореагировал с кислородом, а катализатором к этой реакции послужил наш оксид хрома-3. При этом образуются оксиды азота и вода. Теперь следующая реакция. Берем нашу любимую плошку и насыпаем туда немного оксида хрома. Сверху кладем кусочек ваты, пропитанный этиловым спиртом. Так, поджигаем вату. И теперь быстренько все это присыпаем оксидом хрома. При этой реакции оксид хрома служит катализатором, и этиловый спирт окисляется до уксусного альдегида. Так, сделаем потемнее, чтобы было лучше видно. И, кстати, по запаху уксусный альдегид очень напоминает быстросохнущий суперклей. I'd eat you.